Близнецы, рожденные в разные годы, такое возможно. Сразу две похожие истории произошли в американском штате Калифорния в новогоднюю ночь. Эти малыши появились на свет в Сан-Диего. Первой родилась девочка Жалин в 23:59, но через 3 минуты ее младший братик Луис. И точно так же роды принимали врачи в другом калифорнийском городе Вентуре. С одной лишь разницей. За минуту до Нового года успел родиться мальчик, но уже в наступившем его сестренка. И несмотря на то, что малыши появились на свет на месяц раньше срока, чувствуют они себя хорошо.